Авторы идеи сериала Жером Жульен и Фредерик Пресли. Тайны, что скрывает океан. Гигантский осьминог – таинственный обитатель северной части Тихого океана. Порядка 500 миллионов лет назад на нашей планете появилось удивительное существо – самый высокоразвитый представитель беспозвоночных животных. Гигантский тихоокеанский осьминог. Берега острова Ванкувер, провинция Британская Колумбия, западное побережье Канады. Ранним осенним утром профессор Джеймс Косгроув и его ассистент Кевин Ван Климпут уже готовы приступить к работе. Джим Косгроув – сотрудник Королевского музея Британской Колумбии. Он всемирно признанный эксперт по гигантским тихоокеанским осьминогам, а именно по осьминогам Дафлейна. Вся научная карьера Джима посвящена изучению привычек этих удивительных моллюсков. Кроме того, он изучает особенности жизненного цикла осьминогов. Прежде всего, необходимо определить пол животного. Профессор проверяет третью правую ногу. Так зоологи называют щупальца осьминога. Здесь находится гектокотиль, репродуктивный орган самца. Затем Косгроув устанавливает на теле осьминога специальную метку. Это позволит в дальнейшем изучать развитие и отмечать рост животного. Джим всегда прикалывает свои метки-маячки ко второй правой руке. Стоит отметить, эта процедура абсолютно безболезненна для осьминога. Этот самец среднего размера, однако ученые поражены диаметром его щупалец. Без воды осьминог проживет лишь несколько минут. Джим должен действовать быстро. Я же говорил, он будет сопротивляться. Отстаивает свои права до последнего. Этот самец получает индивидуальный номер 125. Сейчас мы узнаем его вес. И снова исследователи ожидают сюрприз. Ничего не выйдет. Весы не особо мощные. Да, эти рассчитаны только на 25 килограммов. Он весит больше. После сбора данных команда отпускает осьминога в его родную среду обитания. Под водой ученые в основном занимаются поиском убежищ осьминогов. Необходимо исследовать большое количество животных, пойманных в разных местах. Осьминог предпочитает уединение. Он оставляет свое укрытие на дне океана только в поисках пищи или нового надежного логова.
Для исследовательской работы Джиму необходимо поймать сотни особей. Осьминоги относятся к отряду головоногих. Голова составляет все его тело. От нее отходят 8 длинных щупалец. Каждое щупальце выполняет особую задачу. Осьминоги видят не хуже людей и очень быстро реагируют на происходящее. У них 3 мозга, что позволяет быстро анализировать увиденное. Если осьминог напуган, его кожа приобретает неровный рельеф, напоминающий дно с камнями и растениями. При этом осьминог с легкостью меняет цвет, чтобы сливаться с окружающей средой. Что удивительно, при этом сам осьминог различает только черно-белую цветовую гамму. Быстрое изменение цвета кожи возможно благодаря особым кожным клеткам, хроматофорам. Они содержат пигмент. Это далеко не все секреты осьминога. Если ему угрожают, он выпускает темное облако из особого кармана прямо в лицо хищнику. Дайверы очарованы красотой подводного мира. Они остаются на глубине в 30 метров дольше, чем планировалось. В целях безопасности водолазы осуществляют ступенчатый подъем на поверхность. В ноябре температура воды в этой области северного полушария не превышает 6 градусов. Несмотря на теплые защитные костюмы, дайверам не сразу удается согреться. Ничего страшного, возьми горячую кружку. При рождении длина осьминога Дафлейна составляет всего 6 мм, а вес 0,03 грамма. Вот такое начало их жизни. Они удваивают вес каждые 3 месяца. Однако даже через 10 месяцев кажется, что ничего особо не изменилось. Только в возрасте 20 месяцев они достигают веса в 2 килограмма. Затем с 24 до 32 месяцев они совершают рывок. С 2 килограммов их вес увеличивается до 18. Они питаются непрерывно и съедают всю пищу, которую удается найти. Этому небольшому осьминогу всего год от роду. В течение следующего года он удвоит свои размеры и вес. После чего всю оставшуюся жизнь он будет есть практически непрерывно. Живут такие осьминоги недолго, всего 4 года. Джим продолжает искать гигантских осьминогов и их возможные укрытия. Из своего убежища осьминог высматривает потенциальную добычу. Об этом красноречиво свидетельствуют остатки пищи. Мусор выставлен прямо перед парадной дверью осьминожьего дома. Осьминог весьма изобретателен во всем, что касается поисков пищи. Он разрабатывает собственные технологии охоты в зависимости от доступности добычи. К примеру, в этом районе много крабов. Местные осьминоги успешно охотятся на них. Осьминог ловит краба и уносит его в свое логово. Пустые раковины он аккуратно выталкивает наружу. Есть другие районы, где крабов фактически нет, зато полно моллюсков. Там осьминоги пользуются другими способами охоты. Они ухитряются доставать моллюсков из зарослей растений. Затем проделывают дыру в тонкой раковине с помощью собственного языка.
Перед вами клюв довольно крупного осьминога весом в 20 килограммов. Внутри имеется язык, похожий на наждачную бумагу. Прямо на нем находятся зубы. Благодаря этому языку осьминог может с легкостью просверлить отверстие в раковине моллюска. Мозг и нервная система осьминогов весьма отличны от привычных нам представлений. Более 50% нервных клеток осьминога находятся в щупальцах, поэтому его руки — это его органы чувств. Осьминог чувствует вкус своими присосками. За осязание и равновесие отвечают его щупальца. В голове осьминога находится отличная оптическая система, которая позволяет ему видеть не хуже нас с вами, но при этом он различает только черный и белый цвета. Когда самка осьминога откладывает яйца, она остается в своем логове и ничего не ест более 6 месяцев. С научной точки зрения, тому есть масса причин. Сами осьминоги, естественно, не задумываются на эту тему. Мы полагаем, что эволюция привела к появлению подобного инстинкта не случайно. Во-первых, оставаясь в логове, самка не станет добычей хищников, а значит, яйца будут в целости и сохранности. Во-вторых, если самка начнет питаться, остатки пищи неизбежно начнут разлагаться. Яйца могут пострадать от инфекций и бактерий. Кроме того, остатки пищи привлекут других обитателей океанских глубин, а они могут повредить яйца. The other thought is that scraps of food may draw other predators, which in fact may damage the eggs as well. So what the truth is, думаю, истинную причину мы никогда не узнаем, но природа мудра, и этот способ отлично работает. But the fact is that evolution has caused it to be that way because it works. В определенный момент уникальный природный инстинкт самки дает ей понять, что она умирает от голода. Последние силы она тратит на то, чтобы выбраться из своего убежища. Опять же, с человеческой точки зрения в этом есть глубокий смысл. Во-первых, ее тело неизбежно привлечет внимание хищников. В логове их добычей стали бы и яйца. Разлагающаяся плоть отравит воду в ее жилище, и яйца могут погибнуть. Поэтому покинуть логово перед смертью — единственный разумный выход. Именно это делает самка осьминога, повинуясь инстинкту. Сегодня Джим посетит аквариум Виктории. Он находится через дорогу от музея, где работают наши ученые. Там Джим планирует провести любопытный поведенческий эксперимент. Говоря об уровне интеллекта, мы должны помнить, что многие навыки и умения присущи животным изначально, от природы. Птицы умеют строить гнезда, их никто этому не учит. Однако в случае с осьминогом налицо способности к обучению. Например, он быстро обучается доставать пищу. Он начинает распознавать различные источники пищи, будь то краб или моллюск, и учится оптимизировать технику охоты с тем, чтобы не тратить лишних усилий. Поль, профессиональный дайвер, уже готов к работе. Джим дает ему окончательные инструкции, и эксперимент начинается. Поль помещает сосуд с пищей на видное место и отправляется на поиски осьминога. Джим хочет продемонстрировать умение осьминога схватить и открыть банку, а затем поймать краба. Пол
Билл находит осьминога и подталкивает его к банке, в которой находится краб. Теперь остается только наблюдать. Пока осьминог не выказывает ни малейшего интереса к банке с едой. Джим просит Пола пододвинуть ее ближе. Осьминога по-прежнему не соблазняет легкая добыча. Как и остальные обитатели аквариума, он привык к приему пищи в одно и то же время, поэтому сейчас он просто не голоден. На следующее утро Джим собирает свою команду для очередной экспедиции. Он собирается провести погружение в природной среде обитания осьминогов. Эксперимент в аквариуме не удался. Джим рассчитывает повторить его, на этот раз в дикой природе. Его цель — доказать быструю обучаемость осьминога. Береговая линия Виктории на южной оконечности острова Ванкувер весьма неровная. Мелководные каналы и бугристое дно затрудняют навигацию. Здесь не встретишь рыбацкую лодку, поэтому эти места и облюбовали гигантские осьминоги. Бросаем якорь. Чтобы проверить уровень интеллекта, мы должны поставить осьминога перед необычной для него проблемой. Например, поместить его в лабиринт и посмотреть, как быстро он доберется по нему до источника пищи. Затем несколько раз повторить это испытание. Если животное лишено интеллекта, на каждую попытку у него будет уходить одно и то же количество времени. Если же осьминог способен обучаться, с каждым разом он будет выполнять задания быстрее. If it is comprehending and understanding the maze that it's in, then its time will increase. С учетом размеров осьминога построить подходящий подводный лабиринт не так-то просто. Джим принимает неожиданное решение. На глубине 15 метров команда сооружает походную лабораторию. На прочном основании они монтируют каркас будущей постройки. Поддерживающая конструкция установлена. Осталось водрузить коробку из оргстекла с отверстием с одной стороны. Ученые находят осьминога в его убежище и перемещают его в новое жилище. Единственное отверстие имеет диаметр 10 сантиметров.
Сможет ли осьминог выбраться из ловушки? Кевин показывает осьминогу выход. Команда уходит в сторону, чтобы наблюдать за происходящим. Медленно, но верно, осьминог начинает исследовать окружающее пространство с помощью своих щупалец. Он находит отверстие и вытягивает сначала одну руку, затем вторую и третью. У осьминога отсутствует скелет. Благодаря этому его тело отличается чрезвычайной гибкостью. Он ухитряется просунуть в отверстие все свои 8 рук и, наконец, голову. Нужно еще доказать, что эксперимент не был случайной удачей. Джим повторяет эпизод освобождения 4 раза. И каждый раз осьминог повторяет свои движения все быстрее и увереннее. Затем ученые сокращают размер отверстия до 7,5 сантиметров. Осьминог просовывает вперед первое щупальце и внезапно останавливается. Похоже, он понял, что отверстие для его тела стало меньше. Команда очень довольна полученными результатами. Осьминога торжественно освобождают. Через месяц ученые вернутся сюда, чтобы проверить, вспомнит ли осьминог полученные знания. Это было удивительно. Он так быстро научился освобождаться. Во второй раз он уже точно знал, что делать. Сначала высунуть 2 руки, а затем продвигать вперед остальное тело. Великолепный эксперимент, согласен. В первый раз осьминогу потребовалось 12 минут, чтобы вылезти из коробки, а во второй раз 1,5 минуты. Когда мы уменьшили размер отверстия, осьминог успел оценить его всего за минуту и решил даже не пробовать. С начала времен по морскому дну безмолвно скользила таинственная тень. Первые свидетельства существования странного животного появились в античной Греции. В XIX веке повсеместно распространились слухи о кровожадном монстре, грозе мореплавателей. Грозный образ вдохновлял писателей, в их числе Жюль Верн и Виктор Гюго. Последний писал: если целью является террор, его олицетворением должен стать спрут. Осьминог — удивительное животное. Люди заинтригованы и одновременно испытывают страх. Внешность осьминога для нас кажется неземной. Эти щупальца, эти 3 сердца, непривычная дыхательная система, отсутствие скелета. Осьминог действительно может напугать.
They have 8 arms, they breathe strangely, they have 3 hearts. It looks fearful. Но самое интересное, то, что это замечательное существо обладает интеллектом. Осьминог способен к обучению, он запоминает полученную информацию. It learns, it has memory. За годы работы я пришел к выводу, что это очень робкие и незлобливые животные. Самки осьминога — идеальные матери. Словом, многое из того, что рассказывают про осьминогов, выдумки и мифы. Программа дублирована на студии Tutti Records по заказу студии U7.